Астафьев, стриженок Скрип. Однажды из яйца вылупился стриженок Скрип. И он видел всех своих братьев, сестер, но не видел своей мамы. Потом его мама прилетела и дала ему каплю дождя. Она ему показалась очень вкусной. И когда мама еще раз прилетела с каплей дождя, он подумал, что она ему даст эту каплю дождя. Но она дала другому птенчику. Потом она опять улетела и прилетела. И уже принесла мошку. Она дала опять другому птенчику. И стриженок Скрип обиделся на своих братьев, сестер и на маму. Но у него не было отца, потому что его стрелили мальчишки. Потом Скрипу очень стало интересно, что же за народ он жил. И он решил оттуда выйти. Но мама быстро прилетела и оттолкнула его. Потом маму забрал орел на горы. И он думал, что это конец, но за ним начали приглядывать соседи и с другими птенцами. Потом, когда он подрос, он впервые пошел на свой первый полет, потому что его гоняла стая. Он очень боялся, что он упадет, но его пересилила радость, и они все вместе полетели на юг.